Добрый день, дорогие друзья. Сегодня у нас 3 февраля. Сдаем банную печь. Заказали у нас банную печь. Вот так это она интересная, с полочками, с декоративными. Вот у нас идет первая топка. Ну, уже по факту уже заканчивает она топиться. Ух, а как. Так, обгорание идет. Так, сейчас посмотрим, что у нас с банной стороны, с парильной. Все интересно, как говорится, здесь. Вот здесь у нас прочистные. Тоже полочка декоративная. Сюда можно что-то будет ложить, вешать. 2 штока перекрывных. Вот это, значит, вот этот у нас, если открыт, то огонь будет идти сразу через камни. Если закрыть, то он будет и через камни, и через колпаки по бокам. Это общая труба. Значит, ну вот сюда вот будет производиться загрузка камней. Вот там у нас гонючка. Вот почему нужно обязательно заказывать у специалистов, а не у тех людей, которые будут на вас учиться. Расчет очень простой. Значит, представим себе, что вам неправильно сделали, допустим, трубу или еще что-то. То есть, где-то может быть трещина, и дома, бывает, горят. Печники начинают валить, что вот какую-то некачественную трубу купили, какой-то некачественный раствор, еще что-то не горит. Это все вранье. Даже некачественным материалом специалист сделает хорошую вещь. Это в любом случае. Если печник валит на некачественный материал, значит, это некачественный печник. Это первый момент. Второй момент. Допустим, он берет недорого. Печник там за несколько бутылок. Но вот эта его недорогая работа плюс материал, это все равно достаточно дорого. И будет обидно, заплатив даже там вместе с материалом, допустим, 40, 50, 60 тысяч, если эта работа будет, во-первых, выглядеть, конечно, в любом случае такие работы выглядят ужасно сами по себе по виду. Как правило, они дымят. И если они еще в первый же год лопнут, и вы поймете, что по факту выкинули деньги на ветер, вот эти вот 50 тысяч, допустим, 60 тысяч вы выкинули на ветер, это и есть самое обидное. То есть лучше заказать сразу нормального мастера, который сделает вам с гарантией, и вы будете понимать, во-первых, пользоваться с удовольствием, получать эстетическое наслаждение просто от того, что вы смотрите на красивую вещь, которая правильно работает, не поддымляет и так далее. Чем заплатив, допустим, дешевле на несколько, может быть, на 10, на 20 тысяч, там, не 50, не 70, а 50 там, тысяч, каждый год вы потом будете думать при топке печки, когда же ее перебирать, когда же еще раз уже будете искать специалиста. Поэтому тут как раз очень хорошо работает правило: скупой платит дважды. Если хотите сэкономить, сделайте сразу нормальную печь. Мы работаем, допустим, по договору. Печи такие служат, у них внутри шамотное ядро по факту, и снаружи облицовочный кирпич печной. За счет этого, во-первых, повышается теплоемкость печи, и, во-вторых, она очень долго служит, потому что срок службы, допустим, кирпича огнеупорного 50 лет. То есть это не то, что через 10 лет у вас топка вываливается. Да, это 50 лет. То есть один раз по факту сделали и забыли. Не каждые 10-15 лет перебираете печку, а один раз сделали и через 50 лет только перебирать. И то это в худшем случае. Всего вам доброго. Заказывайте, ставьте лайк.